Так, народ, ну що, всім добрий ранок. добрий всім ранок. Так, друзі, оскільки потроху намічається мічається вже сотий день, він не зараз, вже сотий день намічається мої безперивної роботи працювання, до того, що я вирішив повернути стару добру рубрику щоденник звичайної української передачі. Щоденник звичайної передачі це є те, як я показую, як воно знімалося. Або як ця передача підготовувалася. Так. І оскільки воно співпало по датам, там майже різниця в 3-4 дні. Тому я вирішив, що це буде такий двохформатний ролик. Я про це покажу, як мій сотий день проходить без вихідних і покажу, що будемо підготовувати до звичайної української передачі. А її там дуже мало, мені треба там купити. Тато осталось там, що скажіть, я скажу. Осталось купити кукурузні палички, купити шоколадний апельсин, що еще. Там, чтобы, а, ну, собрать одежду, там это там, посмотреть локации, короче, всякое такое. Я не думаю, что это сильно интересно, типа как проходит организация съемок, организация вырубничества съемочного. Ну так легкими моментами, чтобы какой-то хронометраж набить, я буду вам кое-что показывать. Тому ну, давайте, подмыкаему, УКРЭНЕРГО и КАМОН ХАМОН. Так, ну что, что это только что было, объясняю. Э, коротко и в двух словах. Это просто закупка была на, на выпуск. В выпуске будет сладости. Э, так, дальше будет э, шоколадный апельсин. Но его надо найти в специальном, в особенном месте. Так, шановны мои товары. Хотел я вам показать уже как я занимаюсь спортом в моменте занятия спортом. Но, сука, я не могу себя заставить вообще никак. У меня аж сейчас сопли потекут от этого, от усталости. И я придумал гениальное решение. Я сейчас скажу, что я иду заниматься спортом. И получается, я не смогу не заниматься, потому что я сказал, что буду заниматься. А если бы не сказал, то не занимался бы. А так говорю и занимаюсь. Потому что видео фиксация. Видео фиксация. Так, народ, шоколадный апельсин я уже купил. Сейчас я покажу вам его. Так, дорогие друзья, а вот и тот самый шоколадный апельсин. Зачем он? Почему он? Узнаете в передаче. Так, ну що, друзі, ось і настав цей день. Сотий день. Без перериву, без вихідних. Сотий підряд день, 28 серпня. Що, вкратце, як я його провожу, Я зараз іду в офіс подаватися на звільнення. Після завтра мій останній день на одній роботі. Потом покажу вам, что буду далее. Работаем. Так, ну что я поел? Э, блин. Так, ну что, я поработал, сейчас я поем и пойду на еще одну работу. Э, вам будет интересно, я, ну, мне кажется, чуть-чуть будет интересно. Так что небольшой спойлер. Э, работа на всю ночь. Зачем? Потому что чуть-чуть надо поднакопить, чтобы в воскресенье снять передачу. Артем. Рух. Ну, так, значит, ситуация следующая. Автобус. Ночь. Мы в лесу. Обломался. Стоим. Ага. Стоим на дороге. Непонятно, что будет дальше. Ну, понятно, но не сильно. Так, дорогие друзья, тут уже есть свет. Какие-то стены, какие-то люди. Уже становится чуть-чуть понятнее, но вообще все равно непонятно. Так, друзья, на годиннику третья година ночи. Мы танцуем. Итак, дорогие мои друзья. На годиннику Восьма ранку. Я только что отснялся ночью. У меня есть полчаса. И через полчаса я пойду на работу. Посмотрим, что будет дальше. Но сотый день без выходных, считай, официально продлен, потому что он не имел перерыва на 101. -й. Так, ну что, дорогие мои друзья, на годинку без одной хвилины, 7 ранку, суббота, я на Хрещатику, Украина, Киев. Этот, скажите мне, я скажу. Что, э, вчера уже этот 101 день, я пришел, блядь, я просто, я пришел в 6 часов дня, 6, 15, 6, 15, в 6.15, 6.15, в 6.20 я поел, все, в 7 я спал. Я вырубился просто нахрен со трубями. Нахрен вырубился до сейчас. Вот я спал 11 часов, потому что я до этого сутки не спал. И вот такая вот получилась история. Поскольку э, у меня сегодня еще одна смена. Ну так получилось, что по графику стоит. Следующая смена, но я не могу этот стрит прервать. Блин. Не могу. У меня сегодня 16 часов. С 7 утра до 23.00. я Так, дорогие друзья, на календаре 31 серпня, 102 или 103 день без выходных или 104. Я сегодня снимаю 6 утра, звычайно, украинская передача. 100 дней без выходных, я, блядь, просто должен ее снять. Я не знаю, зачем до конца. Я не понимаю, почему. Я просто должен ее снять. Я просто это в голове у меня так. Я должен, блядь, ее снять. Блин, погнали. Мешочек с золотом уже у меня в руках. Крок за кроком. Туда и сюда.

Так, ну що, дорогі друзі, нині наразі вже е, скільки, 12, десь, 14 година ми будемо обідати, тому що ми вже 7 часов знімаємо. Ще десь 6, 5. Так що подробиці вже не за забором. не за Незабаром. Все, провожаем важного человечка. Он уже отснялся нам сегодня. Спасибо этому человечку. И тебе спасибо. Это, скажи, я скажу. Человечку завтра на учебу. У него 1 вересня. Ему пора Грысти грызть гранит науки. О, Боже. Мужики по тачкам. Так. Ну что, дорогие друзья. На годиннику а пів на пята година ми завершили зйомки Ура!